Итак, здравствуйте, дорогие зрители, с вами мистер Бананекс 55. Сегодня мы поиграем в игру под названием Лего Star Wars D Complete Saga. Я поставил себе немецкий, потому что я больше uh, понимаю немецкий, чем русский и английский. Ладно, приступим. Давайте uh, шпиллядн нажмем, потом uh, я тут уже играл, проверял, как работает. Что такое? Э -э, я не понимаю. Ладно, давайте мы вот сюда вот. Так, э -э, я вообще не знаю. Давайте классиш. Вот, мы начинаем. этики это я. Вот, плохо видно. Ой, как плохо видно, вот, все. Вот мы, мы можем поправить. Вот мы будем пока проходить только. Сейчас покажу какую вот первую. Вторую мы пока не будем проходить. Я не знаю как. Вот давайте сейчас как-то сделаю, чтобы жизнь не было видно. Не знаю. Ладно, вот так вот будем. Давайте сейчас секундочку. Я знаю, что я сделаю. Я вот так вот сделаю. И вот так вот нацеплю специальную штучку деталей. Вот. Теперь отлично видно. Вот мы можем идти. Давайте пойдем. Вот нам только первым можно. Давайте в него зайдем. Я в него уже дал. Давайте нажмем Story. Вот. Эпизоды: эпизода Де Дюнгли Капиталь 1 Давайте сейчас пропустим Вот Корабль летит Я лишь плохо видно И к среднем Вот он приземляется И сейчас реально не знаю как слышно Я в первый раз не могу видеть. Но качество хорошего экрана. Давайте вот так вот сделаем. Думаю, лучше. О, боже мой. Бедная. Так, давайте сразу возьмем световой меч. Мы играем с головой. Хулиган Джин, Какой-то Джин. Вот Давайте нажмем на это. Я знаю, я уже это все проходил. Давайте, давайте. Бам, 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 бам. Я сейчас включу классную музон, но, к сожалению, я это не могу сделать. Тут что ли собирать надо? Да. Тут собирать надо. И тут вот. Вот мы сделали. Я буду записывать видео более 10 минут, потому что 15 я не могу вообще, давайте отразим, вот, мы взяли сердечко, давайте подпрыгнем. я люблю прыгать, ой, ой, убил, прости, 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 прости. Блин, пожалуйста, что я говорю сам собой. Ну вот так вот. О боже мой, о боже мой, как же это странно делается. Если уже блок. Блок, блок. Я обожаю блок стоит, потому что он более защищает. И потом бинт. Вот, вот эту атаку я очень люблю. Обожаю просто. Например, если у вас окружили, тогда вы можете спокойно все сделать. Эта атака очень сильная. Сейчас покажу еще раз. Вы должны вот, вот на эту вот кнопку нажать, и потом на вот эту вот атаку. И потом получается вот такая вот атака. Я сперва пойду туда. Я знаю, я там играл. И эм, тут кто нам надо. Тут два, надо. Это у нас сильтрепио э, не в золотом. А, где эта штука? Где эта штука? Вот она. Да, давайте нажмем на лапунсик. Странные какие-то звуки. Мне они, если честно, так сильно и не нравятся. на не знаю, есть такой шанс, что вы запрыгнете на, трин, на большое расстояние, как бы в Майнкрафте три блока. И я скоро буду все-таки играть в Майнкрафт, да. Что-то эм, как туда-то прыгнуть, блинчик? такси эм. Так, все. Как бы туда допрыгнуть? Я... Со... Ага я понял, тут, тут это надо э, э, не в открытую. Это тут нужен, э, как его, там, Энникин Скайуокер, вот. Это там нужен Энникин Скайвокер маленький пожалуйста. Если вам это не мешает, пожалуйста, поставьте лайк. это и вот. Это я нечаянно сделал. Монетки, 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 я жабы. Ну, в настоящей жизни я у не такой же жадный. Я даже со всеми делюсь. Так, нам понадобится сейчас Квиллджин, вот это штука. и ставим. и убьем Линчик. дэн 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 так, все, давайте, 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 все. Вот, ап. Дынь, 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 ап. Это вообще непроходимо. Блин, вот, да не то Вот. Потом... Вот это вот, давай, давай, давай. И это тоже пеперень. А, и что? И что? А, я понял, это типа надо... Я понял, я понял. Это надо... Так его вот, там. Сердечко. мне нужно сейчас сердечко. Либо я напишу в чате kill, но я это не сделал, потому что... Кстати, это тоже действует как в Майнкрафте. Килл это есть так. Разбирайтесь вот там сами. Я убью главную чешеварочную стойку, что ли. Люк мой. Ой, обе. Я путаю всегда. О, боже мой. Трое Блин, дроидеки. Я их, я их просто ненавижу, эти дроидеки. Вот. Вот тебе. А тут что? Я понял. Это надо что ли? Ну. Спасибо Люку, что он меня защищает. Ой, какой Люк? Я всегда путаюсь с ними. Я всегда очень сильно путаюсь с ними. И что? А, типа, ага, не понял. Блин. И как? Как мне объясните? Я хочу достать эту... Почти. Я хочу достать эту штуку, реально. Она очень классная, она делает как их там. Я не помню, как они называются, если честно. Ну, почти. Как это же сделать? Я не знаю, как это сделать. Есть. Ну. Нет, это бесполезно. Как Блин, а за? Они не могут, они не могут, они не могут. Эй, буква. Жадина. Вот, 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 вот. Вот, кстати, о чем я говорил. Раз и все. Можно даже сильно подхилиться. Вы знаете, почему можно быстро подхилиться? Потому что... А, это. Кстати, когда мы роботы, а, например, C-3PO и R2-D2, тогда нас не трогают эти а, дроиды. А, вот как видно, у меня лучше качество... К сожалению, мой банк так снимает, но все-таки а Как же это Пфф. мы окончили левел. Э, давайте прощаться. С вами был мистер x 55. Подписываемся, ставим лайки и всем покачки!